Уже снимаем. Сильно заглотила? Нет, нормально. Ближе. Шепшу. Давай, дыши. Нормально все. Это еще не первый лов? Первый, да? Плюса не шевелит. Жует, да? Сейчас дырку сделает. Что-то понравилось. А там она пролито что-то, скорее всего. Да, мощная вещь. Неприятная вещь. Да, да. Сам не шевелит. Еще на спину мне прыгнул крокодил. Занят такой весь. Он прыгает так, что... Интересно, будет дырка? Ну, не допустим, это... Да пусть кушает. Что понравилось мне. Обсасывает что-то. Вот такие животные уничтожали поля. Да.